Это то, что мы с мамой купили ее внуку, моему племяннику. Кое-что на вырост, что-то он уже сейчас может носить. Он мальчик высокий, ему нужно все покупать, как на деток, которые на год старше. Смотрите, вот такой костюмчик. Вот эти два костюмчика, они с капюшонами. Такие штаники. Ровненькие. Просто как спортивные. И вот такая кофточка. Сзади капюшончик. Крутись. А капюшончик оденешь посмотреть? Ну-ка, одень. А я что-то думала, что он без капюшона этот. Забыла уже. Ну, красота. Ну-ка, покрутись. На вырост костюмчик. Бабушка боялась, что маленький. А покрутись вот так. Покрути себе. А спинку, нет, спинку, покажи считаю, спинку. Да. О, видишь, молодец. Так, следующий костюм меряем. Такой серый костюмчик спортивный. Тоже штаники. Вот такие. Кофточка. Вот такая цена раньше была. Кофточка тоже с капюшончиком. С кармашками прикольными. Нет, и вот так, кругом. Вот так. Как модель показывает наряды. Ой, красиво. И ручкой вот так, и вот так. Красиво как. Человек-паук показывает костюм. Бабушка привезла, да? Ой, как красиво. Ну-ка, дальше переодеваемся. Еще вот такой костюмчик. Тут джинсики. И кофточка на молнии. Сейчас покажу вам джинсики, разверну. Вот такие. И вот так они сзади выглядят. Кармашки прикольные, интересно сделанные, с вышивкой. И сама кофточка тоже немножко с таким декором вышитым. Здесь еще на рукавчиках какие-то овальчики нарисованы, желтенькие, такие как солнышки. Ой, как, ну-ка, а как ты ручку вверх показывал? Ну-ка, ой, как красиво. Карманов нет? Нету карманов? Нет. Нету? А покрути спинку, покажи. Ой, какая красота, молодец, вот как модель. Ой, ручку вверх, молодец. Красивый костюм, нравится? Да. Будешь носить в садик? Конечно. Да? Ну все, дальше пижаму будем мерять сейчас. О, видишь, как хорошо, будешь в садике спать в пижамке, да? Или дома оставишь? Дома. Дома оставишь? Глянь, там какие мальчики нарисованы на пижамке. Красивые. Я так не думаю. Нравится, да? Что, нам не до конца пуговицы. Настегивается, да? Пуговицы его заинтересовали. Все получилось? Илюша. Илюша? Илюш! Ну он же занят, ну, застегнул уже пуговицы. Застегнул.